Детройт в Москве. Московский Детройт. Привет. В общем, добираться нам до поляны очень-очень долго. Путь сегодня предстоит. Пятница, все выезжают. Сегодня, да. Все на дачу. Хотя какая дача? На улице, черт. Прикиньте, черный снег. Такой-то только в России, походу. Черный снег, это как вообще? Я, конечно, люблю черный цвет, но никогда это снег. Вы просто посмотрите, что вокруг творится. Это просто жесть. А потом люди спрашивают, типа, ну, почему ты хочешь сваливать из страны? Ты же, типа, патриот, типа, все как бы такое. Если я сейчас черно-белый фильтр поставлю, вы просто попутаете от того, что здесь. Ну, в принципе, черно-белый и не надо здесь. Так все. Просто черный снег. Грязная дорога, какие-то странные дома, странная архитектура. Короче, хочется туда, где тепло и солнечно, где позитивные люди. Ты просыпаешься и понимаешь, что класс, кайф. Да. А не просыпаешься и видишь эту серость. Настроение от этого лучше не становится. Это сейчас многие начнут говорить о том, что погода вообще ни при чем, но может должен просыпаться, знаешь, с уже там с настроением, счастьем, как бы и все. Что ты? Это ёба.